Yasodanandana Vrajajanarandana Yamunatira Vanachari Jarada Madhava Kunjabihari Gopi Chanavalabha Girvaratkari Janarandana Yamunatira Vanachari Jarada Madhava Kunjabihari Gopi Chanavalabha Girvaratkari Yasodanandana Vrajajanarandana Yamunatira Vanachari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Krishna
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare
Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама. Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare.
Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Jaya Gaura Nittai, Jaya Gaura Nittai, Jaya Gaura Nittai, Jaya Gaura Nittai, Gaura Nittai, Jaya Gaura Nittai, Jaya Gaura Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada.
Prabhupada. Jai Jaya Prabhupada. Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Gurudev, Jaya Jaya Gurudev, Jaya Jaya Gurudev, Jaya Jaya Gurudev. Gurudev, Jaya Jaya Gurudev, Jaya Jaya Gurudev. Калпатарубьяща, Крипасинку певача, Китанам павани пел, Веснай пел нам монаха. Манча калпатарубьяща, Крипасинку певача, Китанам павани пел, Веснай пел нам монаха. Манча калпатарубьяща, Крипасинку певача, Китанам павани пел, Веснай пел нам монаха. Дорогие преданные, меня сегодня очень хорошо накормили. И поэтому я точно никого не съем. Можно ближе продвигаться, потому что там сзади преданным не хватает места. Спасибо большое. Давайте двигайтесь ближе. Заходите, дорогие преданные, кто не поместился. Спасибо. Это, наверное, на алтарь надо. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Я поклоняюсь Шри Кришне, личности Бога, сыну Васудевы. Нараянам намаскритя. Нарам чайва нароттамам. Девим сарасватим вьясам. Тато джаям гирае. Перед чтением Шримад Бхагаватам, который является единственным путем победы, следует выразить свое почтение личности Бога Нараяне, Наранараяне Риши, лучшему из людей, матери Сарасвати, богини учености, Шри Васудеве, автору. Нашта праешва бадришу, Нитям Бхагаватам севаям, Бхагаватьюттама шлоке, Бхактир Бхавати Найштыки. Благодаря регулярному посещению лекции по Шримад Бхагаватам, служению чистому преданному, все, что вызывает тревогу в сердце почти полностью,
разрушаются. И тогда любовное преданное служение Верховному Господу, воспетому в возвышенных стихах, становится необратимым. Читаем сегодня Бхагавад-гиту. Глава 4, текст 20. Тяктва карма пала сангам нитья трипто нирашрега карма нябхи прави вриттопи найва кинчит кароти саха. Перевод в Божественном Милости Шрилы Прабхупады. Свободный от привязанности к плодам своего труда, всегда удовлетворенный, ни от чего не зависящий. Он не совершает кармических действий, хотя и трудится, не покладая рук. Комментарий Божественной Милости Шрилы Прабхупады. Освободиться от пут кармической деятельности может только тот, кто обладает сознанием Кришны и посвящает Кришне все свои действия. Человек в сознании Кришны действует, движимый чистой любовью к Верховной Личности Бога, и потому он не привязан к плодам своего труда. Он не привязан даже к поддержанию своего тела, во всем полагается на Кришну. Такой человек не стремится приобретать вещи или сохранять то, что уже имеет. Он старается как можно лучше исполнить свой долг. Во всем остальном полагается на Кришну. Деятельность такого человека, свободного от мирских привязанностей, не имеет никаких последствий, ни хороших, ни плохих. Как будто он вообще не совершает действий. Такая деятельность называется акармой, не влекущей за собой кармических последствий. С другой стороны, любое действие, совершенное не в сознании Кришны, порабощает человека, как уже говорилось, относится к категории ви-кармы. Тяктва карма пала сангам, нитья трипта нирашрага, карма ня правриттапи, найва кинчит кароти саха. Свободный от привязанности к плодам своего труда, всегда удовлетворенный, ни от чего не зависящий. Он не совершает кармических действий, хотя и трудится, не покладая рук. Намо Вишну Падая, Кришна Причитая, Бутале, Шимати, Бхакти, Веданта, Свамини, Танамини, Намасте, Сарасвати, Деви, Гауравани, Прачарине, Нирвишеша, Шунивади, Пашачаде, Шатарине, Джай Шри Кришна Чайтанья, Прабу Нитьянанда, Ши Адвайта, Гададхар, Шивасати Гора, Бхакта Вринда. Хре Кришна, Хре Кришна, Кришна Кришна, Хре Хре, Хре Рама, Хре Рама, Рама Рама, Хре Хре. Хари Кришна, дорогие вайшнавы. Добрый вечер. Сегодня мы с вами встретились. Надо открыть окошечки теперь хорошо, прям полностью. Угу. Воздуха не хватает, людей много. Надо закрыть опять его. Полностью, вот так все, вот, ага, полностью, до низа, ага. А теперь открыть, наполовину, 90 градусов, и открывать. Не туда, опять назад, вниз, наполовину теперь. Все нормально, все открываем. Отлично. Надо открыть теперь окно. Цветок поставь. Цветочек. Ага, все. Есть два вида счастья. Есть счастье, которое расслабляет человека, делает сонливым, успокаивает, дает
такое умиротворение. Это счастье исходит от этого мира. Оно привязывает к себе, порабощает, делает человека зависимым от него, заставляет много работать ради того, чтобы вот это спокойствие пришло. И другое счастье – это счастье, которое исходит от Господа. Это счастье, оно вызывает радость, чистоту, глубину, знание. Сразу пробуждает знание в сердце. Отречение от этого мира. И душа, она по своей природе, она не может жить без трех вещей. Без вечности. Она чувствует себя тяжело. Без вечности она чувствует что-то в жизни, препятствия какие-то идут. Вот. Не хватает знания. Знания не хватает. Это вызывает раздражительность. Вызывает гнев. Знания, когда не хватает, гнев, раздражительность. Отчаяние. Вот. И когда не хватает счастье, то душа разочаровывается. И нужны три вот эти вещи. Счастье, знание и вечность. Душе нужны. И от Господа все эти энергии исходят в полной степени. В полной степени. Сад Читананда называет Господь. Сад Читананда. Сад Читананда. Ананда означает счастье. Вечное счастье, возвышенное очень счастье. Чит означает самое высшее знание, и сад означает вечность в полной степени. Полная вечность. Душа, соприкасаясь с этими аспектами, она испытывает очень глубокие чувства. Собачка хочет на лекцию просто, она плачет. Она знает, что ей душа знает, что ей куда-то надо. А куда, она не знает. Поэтому она плачет, и надо на лекцию. Она пока не может. У нее собачье тело. Она переживает поэтому. Чувствует, что-то хорошее происходит. Вот. И когда душа скучает по счастью, ждет его, то она попадает под влияние материальной природы. Попадает под влияние счастья, которое может прийти из этого мира или не прийти. Это все зависит от того, какие поступки мы совершали в прошлом. Если хорошие, то приходит, а если плохие, то нет. Но когда душа входит в состояние благодарности святым, Господу, благодарности верующим людям, Священному Писанию, и хочет что-то сделать хорошее для них, то она попадает в состояние душевного обмена с Господом. Господь находится прямо в сердце, и Господь откликается, радуется на желание души быть рядом с Ним. Катха Упанишад описывается, что на дереве тела есть две птицы. Одна птица всегда стремится к плодам этого мира, а вторая наблюдает за ней. Она находится чуть-чуть сзади. Она наблюдает. И первая птица – это душа, а вторая – это сверхдуша, высшая душа. И первая птица, она чувствует сладость этих плодов материального мира. Но они сладки лишь снаружи. А потом при погружении вызывает уже горький, неприятный вкус. И она все время пытается клюет эти плоды, и сначала ей хорошо, потом плохо становится. И так вот постоянно. Но если она вдруг решила повернуться назад,
обратно назад к Богу повернуться, против течения, то она обнаруживает незнакомый ей вид счастья. Незнакомый. Вот, допустим, счастье любви к человеку, оно имеет такое жгучее чувство, горячее, вызывающее страдания, вызывающее переживания, бурь эмоций, ревность, гнев, обиду. А счастье любви к святости, оно легкую природу, чистую, незаметную имеет. Внешне кажется, нет никаких переживаний. Появляется просто спокойствие внутри, чистота. Появляется успокоение какое-то. И душа обращается к этому счастью, отношений со святостью, когда ей очень плохо. Она чувствует, что ой, уже все, уже страдания сильные. И она, когда чувствует вот это счастье Господа, она успокаивается как-то и легче становится. А в обычной жизни, когда бурлят счастливые эмоции, ей особо не интересно вот это чистое, спокойное счастье, отношение с высшей истиной. Потому что настоящая любовь, она там дальше, ее не чувствуется. Сначала чувствуется просто спокойствие. И душе особо вот не нужно это чистота, это спокойствие, это совесть. Ей нужно что-то такое, более ощутимые эмоции в этом мире. Поэтому она стремится к чувствам этого мира, к жизни этого мира. И получает спокойствие, лень, расслабление. Настоящей радости не получает, потому что счастье, которое исходит от этого мира, оно просто успокаивает, расслабляет. Ну, допустим, получили квартиру новую. Стало спокойнее просто. Ну, порадовались, пришли красиво. Потом раз, спокойно, все. Но если человек соприкасается с Господом, он не успокаивается, он, наоборот, все больше радуется, ему все больше счастливо становится. Вот я когда переодевался сюда, к вам пришел, в соседней комнате, знаете, что я слышал? Я слышал. Радость вайшнавов. Радостная, счастливая жизнь. Вайшнавов, я слышу. Ну, честно, как на духу. Я даже так и не смог бы даже это посмеяться при желании. Вот. Это о чем говорит? О том, что счастье, соприкосновение с Богом, оно анандам будхи варданам. То есть оно все возрастающее, оно увеличивается, и хорошо человеку становится. Потому что это вечный, Господь вечный, Он исполнен счастья, исполнен красоты, исполнен знания, блаженства. И это счастье, оно очень глубоко уходит, оно неразрушимую природу имеет. Допустим, когда мы уходим из жизни, то мы вспоминаем. Вот, допустим, если человек в момент смерти испытывал сильный страх, то он в следующую всю жизнь, у него тонус страха, он боится всего. Не знает почему, но все страшно. Если человек в момент смерти испытывал, допустим, обиду, то он всю следующую жизнь обижается, вот что-то ему обидно. Ничего почему, он не знает. Вот. Если он в момент смерти испытывал такое желание победить, преодолеть, он в следующей жизни такой хочет победить, преодолеть, такой сильный. Мы как-то чувствуем, вот через это можно понять, что там со мной было в момент смерти. Иногда мы вспоминаем то, что нам кажется будет в будущем. Но если человек конкретно, вот допустим, иногда мать говорит, я прям чувствую, что мой ребенок погибнет, но она прям конкретизирует вот при таких-то обстоятельствах, то это уже было. Это из прошлой жизни или из позапрошлой она помнит это.
Мы что-то такое помним. Потому что если это из будущего, то конкретики не будет. Ты не сможешь знать конкретику, откуда она у тебя. Ты не, с этим, с будущим мы еще никогда не сталкивались. У нас нет конкретных ощущений. Мы путаем иногда прошлое с будущим. Нам кажется, что это было. Иногда человек на райских планетах жил в прошлой жизни, и там долго живут и счастливы, там не ругаются в семье. И потом на этой земле рождается и ищет. Ну, 100 лет, если вместе прожили, там 150-200. Ищет. Похожего человека встречает и сильно влюбляется. Безответная любовь, долго не может забыть, помнит постоянно. Влюбляется, помнит. На самом деле он вспоминает того, с кем жил в раю, а путает с этим. Он встречает этого человека. За что его так люблю? Потом опять один остается, опять вспоминает. Что-то с прошлой жизни мы вспоминаем. Что-то у нас есть, какой-то контакт. Но когда человек имеет духовную самскару, контакт со святостью он получил, он никогда не забудет. Он стремится к этому, он ищет в жизни, ищет Бога. Я когда с Арбата мне принесли в 88-м или 89-м году книжку, еще на печатном машинке, напечатанную, Бхагавад-гита была, и там, вот как у нас учение Господа Читания, вот такая картинка, миссия Господа Читания, вот эти вот, танцующая Харинама Господа Читания. Я увидел эту книжку и говорю, это мое. Я говорю, я это уже, я помню, это мое. И девушка, которая принесла, она говорит, нет, это не твое, это мое. Что я на Арбате задорого книжку купила, что значит твое. В общем, 2 часа я приставал. Она мне отдала, потом плакать пошла, короче, отдала мне эту книжку. Ну, я открываю, все дороги ведут в Рим. Ну, то есть, начинается фраза, как бы ни начинал, заканчивается Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари. Думаю, что-то непонятно. Все как бы к одному идет. Я положил ее, ну, думаю, мою, ну, как-то пока непонятно. Вот, память остается. Вот, поэтому в песне поется «И сквозь годы, и сквозь расстояния, на любой дороге, в стороне любой, Кришна остается с человеком, Кришна не расстанется с тобой». Вот, то есть память, духовные самскары остаются, они никуда не деваются. И человек, соприкасаясь с Господом, он получает такое колоссальное удовлетворение, что страдания технически что такое? Вот у человека есть какой-то запас вечности, запас счастья и запас знания. Есть 3 вида страданий в этом мире. Есть энергия, искаженная энергия знания, когда действует на человека. У него возникает такое беспокойство, раздражительность, гнев, отчаяние. Кончается энергия знания в сердце, у тебя кончается, и сразу все тяжело становится. Что такое? Что делать? Что делать? Вот. Это называется страдание. Или энергия вечности, когда у человека прекращается внутри, то он начинает испытывать препятствие какое-то непреодолимое, безволие, воля страдает, препятствие, чувство бессилия. Страдает вот таким образом. Страх в конечном счете это вызывает. Энергии знания, когда не хватает, отчаяние возникает. Энергии вечности не хватает, страх. И когда у человека не хватает энергии счастья, то у него появляется несчастье, он такой разочарованный, такой настроение портится, плохо ему становится. Но когда человек соприкасается с Господом, у него не может все это кончиться.
И поэтому зависимость, то есть если у нас что-то кончается, надо же пополнять. И мы зависим от этого мира, мы ищем счастье. Как в песне поется. Все люди на земле, на такой большой земле, с детства вечно ищут счастья. Ну, то есть мы вечно ищем, потому что вечно кончается, и нам надо пополнять. Вот. Но если человек сосредоточен, все это через память происходит. Память – это такое, такая штука, которая доставляет счастье или лишает нас счастья. Когда мы соприкасаемся с тяжелой судьбой, то она разрушает счастье внутри. С хорошей судьбой доставляет счастье. Но если память человека сосредоточена на Господе, то он получает вот эти три энергии – вечности, знания и счастья. Получает третий аспект, необходимый для жизни. Даже нашему телу нужны эти энергии. Энергия вечности нужна для того, чтобы двигались нервные импульсы, кровь двигалась. Это энергия вечности делает. Энергия знания, она химические процессы, все преобразования за счет энергии знания идут. И энергия счастья, усвоение. Вот, допустим, если у человека счастье не туда идет, то у него усвоение все больше и больше растекается. Человек, это значит усвоение. Счастья слишком много. Или наоборот, усвоение счастья не усваивается. Он такой. Вот эти вот доша-вата, доша-пита, доша-капха. Это что такое? Доша-вата – это неправильное движение в теле энергии вечности. Доша-пита – это энергия знания страдает. Человек красным становится. Не знает, не может понять ничего. Обиженным, гневливым, раздражительным. И энергия счастья, когда страдает, токсины в теле, лишний вес появляются. Видите, все у нас, мы нуждаемся в этих энергиях. Без них не можем жить. Но когда человек соприкасается с Господом, то он наполнен полностью. Ему не нужно, эти энергии не нужны. И они также не могут истощиться в результате памяти о Боге. Когда человек помнит о Боге, не могут истощиться внутри. Они неистощимые становятся. И хватает на все. И на здоровье хватает. И на отношения хватает, и на цель жизни хватает, на все. То есть человек наполненным становится. И поэтому в Бхагавадгите говорится: «Прасади сарва дукханам ханти расю паджаяте, прасана чета хиашу будхир парьева тиштате». Для того, кто таким образом в сознании Кришны обрел удовлетворение, перестают существовать три вида страданий. В таком удовлетворенном состоянии человек начинает действовать на уровне, на платформе разума. Разум всегда выходит из равновесия, когда человек беспокоится. Для того, чтобы разум действовал, нужно спокойствие. Человек беспокоится. Маленькое беспокойство, и уже что я сказал до этого. То есть теряется нить мысли. И человек, который наполненный тремя видами вот этого счастья, лишенный трех видов страданий, он на платформе разума находится. Он постоянно в контакте с Богом находится. И для этого Бхагавад-гита рекомендует что-то делать в эту сторону, потому что судьба же нас не спрашивает, она приходит и заставляет думать о себе. Как в песне поется. Как жажду средь мрачных равнин измену забыть и любовь. Но память, мой злой властелин, все будет минувшее вновь. Ямщик, не гони лошадей.
Мне некуда больше спешить. То есть память будет, ты хочешь, жаждешь забыть, оно будет, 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 будет. Не дает тебе покоя. Так? И надо что-то делать с этим. И поэтому Кришна Бхагавадгити говорит, тани сарвани самьявья юктаси тамат парага вашейхи асиндрияни тастья праджна пратиштхита. Тот, кто отстраняет свои чувства от объектов чувств и, держа их в повиновении, сосредотачивает свое сознание на мне, Кришна говорит, называет человеком с твердым разумом. Представьте, Арджуна стоит, у него лук выпал из рук. Он не хочет убивать деда своего любимого. Вот. А надо, он не знает, что делать. И Кришна перед ним стоит. И он говорит, тот, кто на мне свое сознание сосредотачивает. Арджуна, слышишь? Эй. Он говорит, тот, кто отстраняет свои чувства от объектов чувств, он на деда Бишму показывает, от объектов чувств тот отстраняет и сосредотачивает свое сознание на мне, конечно. Арджуна. А Кришна такой красивый. Стоит перед ним. Он вечный, он улыбается, он трансцендентный, полный знания, счастья. И он говорит, вот такой человек имеет твердый разум. Намекает, прямой намек такой Арджуне. На мне, давай, сосредотачивайся на мне, сознание, говорит Арджуне, Кришна. Прекрасный диалог такой на поле битвы. В Шримад Бхагаватам говорится, Камасия Ниндрия Паратира Боджавета Явата Дживасия Таттва Джиджнаса Нарта Ещеха Кармаби. Желания человека не должны быть направлены на удовлетворение чувств. Следует желать лишь здоровой жизни или самосохранения, ибо назначение человека задавать вопросы о Кришне, об абсолютной истине. Ничто иное не должно быть целью его деятельности. Желание, следует желать лишь здоровой жизни. Вот что поддерживает здоровье? Тело к чему стремится? Оно стремится к аскезам, стремится у тебя? Тело, оно... Оно стремится, падает, оно, да, оно хочет есть, спать, вот, оно хочет вот так вот. И чем больше оно расслаблено, тем больше оно болеет. Поэтому есть три вида аскез, которые включают три вида здоровья. Когда человек длительное движение совершает, мы с преданными позавчера бегали в парке. 17 километров. Они думали, там 20 минут побегаем, нормально. Но я не знаю, мы всех приглашали. Вот. И мы 17 километров бегали, они первый раз в жизни столько пробежали. Бегали, бегали, бегали. А потом пошли в речку вашу 10 градусов сидеть. Там 15 минут сидели в речке еще. Вот, и обрели контакт с энергиями природы, таким образом. Здоровье получили. Ну, то есть, если длительное движение, энергия вечности прочищается. Там я в лекциях объясняю, как правильно делать. Если человек контактирует с водой или не двигается, то он энергию знания усиливает в теле. И если он постится, энергию счастья усиливает. Или на солнце находится. Ну, то есть, три вида аскезы, вот эти три вида энергии усиливают, в результате доши уходит, вата, пита, капха, и человек может долго жить в теле. То есть следует желать лишь здоровой жизни, то есть следует желать лишь аскез, регулированная жизнь тоже. Надо правильно питаться, знать, как что кушать вовремя, чтобы солнце могло переварить пищу. Ну, допустим, зерновые вечером оно не переваривает, потому что они созревают в зените.
А овощи созревают ночью, поэтому вечером они перевариваются, их можно есть. Вот. Фрукты созревают на восходящем солнце, поэтому их с утра хорошо есть. Они дают человеку хорошее настроение, овощи успокаивают. Зерновая пища нужна для деятельности ума, поэтому днем она хорошо переварится. Надо все это знать. Если человек много сладкого на ночь ест, зернового или молочного, то он копит токсины в организме. Например, есть такая служба вайшнавская, называется «Спасатели». Да, и они спасают просад и жертвуют своей жизнью ради этого. Вечером они, когда спасают просад, они жертвуют своей жизнью, потому что вся эта, весь все кичри, оно вечером превращается в токсины и способствует развитию онкологии. Поэтому преданные удивляются, что преданные раком болеют. Почему? Они спасатели. Спасают просад. Вот, поэтому надо знание, иметь знание, как правильно жить. Аскезы или регламентированная жизнь дают здоровье человеку. Поэтому Прабхупада ходил, длительное движение совершал постоянно с утра. На восходящем солнце лечиться лучше всего, с утреннее время. Вот, здоровье нужно для того, чтобы в здоровом теле здоровый дух. Когда человек здоровый, ему легче читать мантру, он может духовной практикой активно заниматься. Если он болеет, он... ему тяжело. Поэтому нужно аскезами тело поддерживать. Когда приходит плохая судьба, то у человека сильная концентрация на себе увеличивается. Поэтому служением другим можно побеждать влияние плохой судьбы на психическое тело. Если тебе сильно о себе думается, значит, иди что-то сделай для кого-то. Желаю всем счастья, иди помогай людям, заботься обо всех. И тебе легче станет. Аскезами, тремя видами аскез, длительное движение, подвижное положение тела и пост на воде поддерживается долго-долго лет, можно счастливо жить в теле. С помощью служения другим поддерживается здоровье психического тела. И главное – здоровье человека – это духовное здоровье. Оно поддерживается беспримесной верой и полным преданием Господу. И такая деятельность, когда человек все для Господа делает, то у него копятся запасы духовного здоровья. А материальное ничего не копится, ни хорошее, ни плохое. Потому что... когда что-то материальное копится, даже благочестие, добрые дела человек делает для счастья. Он говорит, я делаю добрые дела для того, чтобы счастливым быть, для счастья. Если он копит добрые дела, то это благочестие, оно ведет его в рай. В раю человек наслаждается. И вместе с этим у него копится гордость. Вот, допустим, человек мясо бросил есть, он встречает, кто ест мясо, он фу, не. Противно. Или курить бросил, он думает, что это курит. Это гордость. Ну, то есть человек добрые дела делает, у него сразу копится гордость, тут же. Параллельно процесс. Допустим, лекцию читаешь, гирляндочка. Гордость сразу тут же возникает. Вот. Все на тебя смотрят, тебя любят, значит, я хороший. Это гордость. Но когда человек посвящает все Господу, всю свою жизнь, все свои дела, ничего не копится. И попадая в рай, человек потом попадает на средние планеты. Не в Белоруссию. Попадает в Европу. Рождается в такой... красивым очень. Там, ну, где-то вот нижние райские планеты, где-то 400-500 лет там живут. Когда больше живут, уже не попадают на Землю, потому что там уже они по солнечному пути идут, они уже там служат Богу. Это другая тема. А когда на низшие райские планеты, там 300-400 лет пожили, и потом в Европу.
Ну, не работали 400 лет. Работать не хочется. Хочется, когда есть два вида счастья. Есть счастье с низших райских планет идет. Оно его принесла вот эта вот женщина, которая с молочного кита вышла не с эликсиром бессмертия, а другая, как бы танцовщица. И она принесла хмельной напиток. Это с низших райских планет. Человек, когда пьет его, он туда попадает. Вниз идет. А есть еще наркотики. Это ностальгия по высшим планетам. Да, они как бы там, поэтому в Европе они любят наркотики. Работать не любят, любят наркотики. Потому что они вспоминают. Вспоминают то, что было раньше. И после наркотиков в ад дальше. Это называется самсара, колесо самсары. Ну, то есть, добрые дела наделался, вверх пошел, там загордился, добрые дела кончились, на землю. На земле наркотиков, здесь делать ничего не хочется, расслабило сильно там наверху. Вниз потом. Потом там пострадал, в России уже теперь рождается. Там живут несчастные люди, дикари. Лицо ужасное, доброе внутри. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачет, Богу молится, не жалеет слез. Вот. Опять в рай. Ну, сейчас вот все в зону боевых действий-то они там убивают их. И все как мученики в рай идут. Поэтому в песне как поется? Манит, манит, манит карусель, путешествие по замкнутому кругу. Дарит, дарит, дарит карусель то надежду, то печальную разлуку. Вот. Поэтому, чтобы избежать этой карусели, существует такой вид деятельности, называется акарма. Есть карма, это деятельность, добрые дела человек делает. Карму нарабатывает хорошим, так он становится благочестивым, такой хорошим. Вот. А есть викарма, то есть, чтобы такого сделать плохого. Вот. Это викарма. Она приводит вниз. А есть акарма. Она копится духовные блага. Деятельность всегда что-то копит. Но в материальном мире викарма ничего не копит. У человека ни хорошее, ни плохое не копится. Он говорит, ты в храме прожил, что-то там заработал. Ничего не заработал. А что, где Бог, что тебе ничего не дает, что ли, твой Кришна? Ты, говорит, в храме прожил столько лет, ничего, что ли? Он, нет. Ну так, да зачем тогда? Смысл? А он копит духовные блага, он сразу... Духовный мир уходит потом такой преданный. И там у него уже деятельность в сознании Кришны продолжается. Он строит свои отношения вечные с Богом, с Господом. Учится любить Его, радоваться Ему. Отстраняется от этого мира. Становится возвышенной, чище. И желание на поддержание тела хорошо. И остальные желания на Господа надо направлять. Потому что Он покрывает проблемы, решает. Ну, допустим, без знания, когда человек страдания живет без знания, страдания. Допустим, мы начинаем жить с кем-то, мы начинаем надеяться на близкого человека. Доктор, я, говорит, могу на что-то надеяться? Смотря на что ты хочешь надеяться. Врач так философски отвечает. И что такое стресс? Стресс – это когда человек не высшую цель жизни ставит, главной, а ставит человека, влюбляется в человека, называется любовь-вера. Вот влюбился в человека, значит, будет стресс точно. Вера, если у тебя любовь-вера, ты веришь в человека. Поверила, и больше ничего.
Вот. Ну, то есть верить надо в Господа. А человеку надо служить, помогать ему в жизни. А верить надо в Бога. И когда человек верит в Бога, то он защищен в жизни. От всех проблем защищен, потому что он от Господа берет энергию, силы берет от Господа и отдает близким. Берет от Господа. А если ты надеешься на близкого, тогда через эту надежду приходит карма. Вот если ты ждешь что-то от человека, то вместе с этим ожиданием приходит страдание. Через желание, через ожидание приходит страдание. Ям имам пушпитам вачам праваданти на пандитаха. Веда вадарата партхананья тастити вадинага. Каматмана сваргапара джанма карма палапрадам. Крия вишеша бакулам бога ишвария гатим прати. Людей со скудным запасом знаний манит цветистый язык вед, который рекомендует заниматься различными видами благочестивой деятельности с тем, чтобы подняться на райские планеты, родиться в богатой аристократической семье или получить силы, власть и так далее. Желая чувственных удовольствий и стремясь жить в роскоши, они считают, что нет ничего превыше этого. Для этого вишаян пумса сангат стишу панджайте, сангат сангаджайте кама, кама крутко биджайте. Когда человек желает объекты чувств, ждет счастья в этом мире, у него появляется привязанность к ним. Из этой привязанности возникает вожделение, которое затем трансформируется в неудовлетворенность или гнев. Кротхат бавати самуха, самуха сплити вибрамаха, сплити брамшат будхинаша, будхинашат пранашити. Гнев повергает человеку во тьму иллюзии, а иллюзия приводит к потере памяти. Вместе с памятью пропадает и разум. А когда человек лишается разума, он деградирует. Ну, то есть все начинается с того, что мы ждем чего-то от этого мира. А заканчивается деградацией. Поэтому в Бхагавад-гите говорится, что на пандитага неразумные люди жаждут счастья от этого мира. Счастье от этого мира хорошо или плохо? Хорошо. Хорошо. Просто не надо этого ждать. Это приходит само собой. Вот пришло счастье, и будь благодарен Господу всегда. Его надо использовать в сознании Кришны. Все же самое хорошее надо Кришне отдавать. Отдаем мы любимой общине своей и учебу, и труд. Все в Кришне надо отдавать. Вот, храму. Я слышал, у вас новый храм, да, строится? Да. То давайте. Невестские крови не позволяют вам ответить на этот вопрос. Ата пумбир двиджа шришта варна шрама вибагаша сванушхитасе дармася сам ситхир харитошнам. Поэтому из дважды рожденных считает, что наивысшее совершенство, которое можно достичь, выполняя свои предписанные обязанности в соответствии твоему положению в обществе и укладу в жизни, это удовлетворить верховную личность Бога. Поэтому отдавайте, сколько ему понравится. А сколько ему понравится, вы с ним сами договоритесь. На душе, когда не случайно светло, не случайно весело, это значит, ему понравилось. Ты отдаешь и чувствуешь. Или отдаешь и чувствуешь. Разные ощущения. Yeah.
Джан Майшваря Шрута Шрибир Эдат Манамада Пума Найварта Тя Бибута Баи Твои Акинчина Гочера Мой Господь, достичь тебя легко лишь тому, у кого нет ничего материального. Тот же, кто стоит на пути материального прогресса, желая улучшить свою жизнь знатным происхождением, огромным богатством, хорошим образованием и телесной красотой, едва ли может искренне обратиться к тебе. Поэтому хорошо развиваться, хорошо в жизни, но надо понять, что есть еще другой метод. Этот метод называется метод повышения чистоты сознания. Когда человек повышает чистоту сознания, у него повышается положение в обществе также. Чем выше положение в обществе или как бы чистота человека, тем меньше ему надо прикладывать усилий для того, чтобы иметь средства, потому что он становится более полезен. Вот, допустим, люди, у которых хорошая ответственность, хорошая проницательность, хорошее отношение к людям, они могут быть руководителем предприятий, допустим, они могут возглавить, они становятся лидерами общества. И такие люди легко, без труда зарабатывают. Брахма Самхити об этом говорит. Ядбава бавита даем ануджаста таева сампрапья рупа махимасина яна буя суктары мэва нигама притастуванти гувинда мади пурушам тамахам баджами. Я поклоняюсь Говинде, изначальному Господу, во чью славы души, чьи сердца исполнены преданности, поют составленные Господом мантра сукты, обретая свою естественную красоту, величие, троны, колесницы и украшения. Преданные красивые? Красивые. Ну, сразу заметно вот разница. К нам на фестиваль люди приезжают, говорят, ваши тут сильно сразу заметны. Я говорю, а как они заметны? Они красивые все. Да, человек с Господом соприкасается, Господь самый красивый же, он становится красивым человеком. Потом величественным становится сразу. Потому что чувство достоинства становится поддерживаемым, оно поддерживается Господом. Господь поддерживает человеку чувство, что все правильной дорогой идем, товарищи. То есть он поддерживает силу внутри. Человек чувствует такую жесть. Прямо чувствует величественность. Троны. То есть власть обретает люди духовные. Легко. Люди, которые там идут, они к власти идут. Но духовные люди, они соприкасаются сразу с правительством напрямую. Они имеют силу влияния. Я когда общался с одним министром, он говорит, а ты благословение получил у патриарха на это все? Без благословения никуда. Вот. То есть, таким образом. Поэтому, когда преданный действует, он с одной стороны не создает себе кармы, а с другой стороны он не лишен ничего. У преданных всегда все, есть все необходимое у преданных Господа. И они обладают огромным влиянием на это общество. Посмотрите, Бхагаватам Сарасвати, он общался с правительствами, с очень высокопоставленными людьми в Индии, также и Шрила Прабхупада. И мы знаем Радханатха с вами точно так же. То есть все возвышенные вайшнавы, они имеют очень сильное влияние, они величественные. Им не нужно зарабатывать деньги, чтобы поддерживать свою жизнь. Господь все дает необходимое для жизни. То есть преданные, которые искренне служат Господу, я заметил, мой опыт, не сильно напрягаются для того, чтобы поддерживать свою жизнь. Но они при этом, здесь это тоже говорится в этом стихе, но они при этом постоянно заняты. Они не хотят тратить просто так время. Они постоянно служат, постоянно заботятся, делают добрые дела. Они включены, и они очень мотивированы. Очень мотивированы, потому что каждое действие откликается Господь радостью в сердце. Ему нравится, что человек так живет.
Вот от радости это что такое? Откуда она идет? От Господа. Вот мы видим природу, радуемся природе. Это потому, что там энергия Бога от природы идет. Добрым людям радуемся, от добрых людей тоже это энергия Бога, доброта человеческая. И радуемся в храме. И также, когда мы что-то хорошее делаем, то мы начинаем... А если постоянно мы живем для Бога, то Он постоянно дает обратную связь, Он напоминает о нем, о себе. И поэтому человек помнит о Боге, потому что Он напоминает, Он доволен, радуется. И мы вспоминаем, вспоминаем, чувствуем Его. А Он очень красивый. Если Ему служить, и вот ты чувствуешь Господа, красота, ты наполняешься красотой, человек становится очень таким ярким. Все способности, таланты раскрываются, потому что таланты – это энергии Шримати Радхарани. Начинают способности, преданные становятся очень способными. Они чувствуют Господа постоянно. Приманджана чарита бхакти лвило чанена сантас садаева хридаешу вило каянти ямщама сундарам ачинти гуна сварупам говинда мади пурушам тамахам баджами. Я поклоняюсь Говинде, изначальному Господу, который есть Шамасундара, сам Кришна, обладающий бесчисленными, непостижимыми качествами, чистые преданные, чьи глаза умольщены бальзамом любви, в глубине своего сердца всегда созерцает его прекрасный образ. Всегда. Потому что он открывается, он показывается. Он довольный, когда Господь, он открывает себя. Так он как параматма стоит. Он как бы с закрытыми глазами, как Баладжи, знаете. Он говорит, берите, что хотите, только не трогайте. Совсем согласен. Не приносит, ну дай то, дай все. Да, давай, давай. Все. Ну, параматма, она вот, что заслужит, то получила. Она нейтральное отношение к нам. Но она по-доброму, конечно, но как бы на службе. На службе поэтому. Извини, вот не могу против закона. А когда преданный служит искренне Господу, то Господь, он... Чистый преданный так сильно служит, что Господь не может даже отплатить ему все, что он ему положено. Он остается должным. Не знает уже, что для него делать, потому что ему ничего не надо. Он же и так его спросит, и так. Калидас Такур говорит, что тебе надо? Вот что ты хочешь? Честно. Честно. Ничего. Не, ну давай, ну что-нибудь хотя бы, Харидас Такур. Ладно. Давай, загадывай желание, Харидас Такур. Загадал. Ну говори. Хочу родиться собакой в семье твоего вайшнава, чтобы всегда есть остатки его пищи. Что ж такое вообще? Ну, Харидас Такур на руках у Господа уходил из жизни. Ну, спрашивает, ну, что ты хочешь? Ну, Харидас, ну хоть что-нибудь захоти. Я не знаю, как тебя отблагодарить. Ничего не хочет. Васудева Дата говорит, я придумал желание. Какое желание ты придумал? Я хочу в ад, чтобы там все освободились, а я буду за них гнить вечно. Представляете? Это реально Господу сказал такое желание. У нас, может быть, другие мысли возникают, да? Человека волшебную лампу на берегу реки нашел, такой потер, джин такой выходит. Он, а ты джин, что ли? Да. Ну, загадывай желание. Это такое... Я хочу, чтобы у меня все было. У тебя все было.
Джин, он такой был туповатый, не на что из рампы вылез. Не понял, что хотели. Вот, поэтому... Поэтому вайшнавы, они стараются, стремятся к акарме. Деятельности, которая ведет духовную реальность. Эта деятельность называется чистое преданное служение, но она не возникает сразу. Все равно есть какие-то желания. Но не надо этого бояться. Допустим, мы когда с Господом соприкасаемся, мы все равно что-то у него просим, что-то хотим. И не надо бояться этого, ничего страшного. Господь все будет давать, он знает, что постепенно это приводит к отсутствию желаний. Вот, допустим, если мы просим чего-то, жена у мужа просит. Вот муж, допустим, он не знает природу женщины, он решил купить подороже украшения ей на день рождения. Если он в следующий раз купит подешевле, то это будет ошибкой. Если он подороже купил, теперь всю жизнь надо подороже покупать. Стандарты повысились. Вот, поэтому опасно. То есть соприкосновение с мужем всегда вызывает увеличение желаний. Соприкосновение с женой тоже все время увеличение желаний. А соприкосновение с Богом вызывает уменьшение материальных желаний. У человека пропадает... Преданные не интересуются сильно зарабатыванием денег. Начали, допустим, духовной практикой заниматься, уже как-то не так хочется вот всего, чего всем. Как-то полегче стало жить. Желаний, когда меньше, легче жить становится. Как-то спокойнее. Не так много надо. Так преданный постепенно... служа Господу, избавляется от материальных желаний и обретает духовные желания, которые имеют вечную и нетленную природу. И в следующей жизни они опять вспыхивают и дальше, и так все время увеличивается радость духовной жизни. Какие вопросы ко мне? Сколько жертвы? Надо жертвовать столько, чтобы потом заснуть. Что если слишком много, то потом думаешь, зачем я это сделал? Будешь не будешь спать, будешь лежать. Расскажите, пожалуйста, как преданному правильно отходить ко сну, чтобы хорошее утро было. Когда у человека копится отчаяние в сердце, чувство несправедливости, обида, гнев, то это вызывает две вещи. Первое, человек не может заснуть сразу, ему хочется позже заснуть. И второе, хочется сладкого на ночь сильно. Поэтому вопрос не как отходить со сну, а вопрос, как настроиться на то, чтобы, вот если, допустим, человек очень сильно суетится перед сном, то у него поверхностный сон становится. А если он печалится перед сном, разочарованный, то он всю ночь думает, не может заснуть. Поэтому важно перед сном настроиться на духовное общение. Когда поднимается луна, то она настраивает человека на любовь. И в это время надо просто поговорить о Господе, посмотреть, допустим, фильм о святых, успокоить свое сердце духовными мыслями. И тогда стараться легкую пищу поесть вечером. И пораньше, не сильно поздно, ложиться спать.
Потому что чем позже человек ложится, тем тяжелее жить. Страсть усиливается, потом невежество уже. Поэтому самое позднее 10 вечера. 7 часов где-то надо в среднем спать. В 9 лег, в 4 встал, в 10 лег, в 5 встал. Вот так. Нормально? Или что-то я недоответил вам? Не кормят, да? Но я надо с утра яблочко оставить на вечер себе. Под подушкой. И потом раз, так, съел. Что-то не... Все хорошо. Все нормально? Чуть-чуть о Кришне вечером, успокоиться надо. Не думайте о плохом. Память вечером – это время невежества, и любые мысли тяжелые, они вихрем раздуваются. И человек не может успокоиться, он думает. Поэтому надо наоборот что-то хорошее почитать. Луна также способствует любви, то есть надо по-доброму что-то подумать о хорошем, о чем-то. Тогда нормально. Хорошо? Еще вопросы? Да? Хари Кришна, у меня два вопроса. Первый, вот вы говорили, что статика и стояние в воде, нахождение в воде, оно способствует вот энергии знания, получения знания, да? А если есть страх воды, это и есть, ну, какой-то блок на знание? Да, да. А если человек боится движения, значит, у него уже блок на энергию вечности, такой-то запредельный, когда блок только формируется, человеку хочется двигаться. Когда он сформировался, то уже человек думает, ну, что-то тяжело. И он не хочет ходить, не хочет двигаться. Ветра боится, энергия вечности, человек боится ветра. Энергия знания, когда очень страдает, человек чувствительный, обидчивый, ранимый сильно, то ему тяжело не двигаться, он начинает суетиться, и он не может неподвижное положение тела занимать. И боится воды. Это признак уже запредельного вот развития этой проблемы. Делать. Вот это и делать. Надо привыкать к воде и неподвижному положению тела. У меня тоже вот склонность к обиде, отчаянию в сердце. И я с детства чувствовал это, и поэтому постоянно закаливался, делал неподвижное положение тела, потом что-то перестал это делать. Мне сказали, что это майя, все преданное. Я перестал. Но потом я осознал, что это надо. И долго привыкал к холодной воде. Меня сводило ноги, когда... Я потом понял, что это вот и есть вот это вот напряжение, проблема с энергией знания. А потом привык к ледяной воде. Сейчас вот, когда я приехал, меня повезли. Там у вас есть такое спа, там 0,2 градуса вода. Я туда залез, 5 минут простоял там. Потом парную. И все, и как заново родился. Неподвижное положение тела тоже очень полезно. Успокаивает. Обида проходит. Когда в ледяной воде находишься, тяжелые обиды глубокие сразу вылетают из сердца. Спокойно. Обида это и есть вот эта вот энергии знания, нехватка. Ледяная вода сразу успокаивает сердце, легко становится. Неподвижное положение тела делает человека, принимает судьбу человека, терпеливым становится, спокойным, умиротворенным. Ему легко, культивируя энергию знаний, ему легко воспевать. Поэтому Шрила Прабхупада говорит, sit properly, значит не двигайся, не болтайся, сиди неподвижно, воспевай. Концентрация возрастает сильно от этого. Здоровье тоже.
Все воспалительные процессы в организме – это нарушение энергии знаний. Спазмы, напряжение – это энергия вечности страдает. Длительное движение расслабляет. Мы пробежались, когда один преданный шел со мной рядом, говорит, блин, тело такое расслабленное, хорошее. Кто это был? Его здесь. Его здесь нету, да. Он такой, вау, он прямо почувствовал. Снялось напряжение. Благодарю. А второй вопрос. Может, как-то у вас в жизни проявлялся Шрила Прабхупада, помогал вам? Интересно. Постоянно проявляется. Вот как в 93-м году проявился, так и все. Вся жизнь Шрилы Прабхупады. Кругом вайшнавы, прасад. Постоянно Шрила Прабхупада проявляется. Вечно всегда сидит, слушает, что я несу. Как это на лекции мне один человек говорит, слушай, что ты несешь? Я говорю, я несу людям добро. Да? Большое за лекцию. Скажите, пожалуйста, а как развить вкус к воспеванию святого имени? Ну, вкус это когда вот ням-ням, да? Вкус ням-ням-ням-ням-ням-ням. Когда, ну, чтобы развить вкус, надо вкусненькое, да? Вкусненькое сразу вкус. Вот, поэтому нужно вот, допустим, преданные поют, надо раз так вот ням-ням-ням-ням-ням. Вкусненько так. Надо всасывать в себя это. Вкус. Или нас же отвлекает все время. Нас куда-то несет. Вот знаете, маленький ребенок иногда, и ему сесть удаешь, он и потом раз, он как бы, он потом все. Главное его как бы привлечь. Он такой, да? Он такой. Или я к знакомому своему попал, у него ну, козлята родились маленькие совсем. Первый день всего такие маленькие, чуть-чуть не соображают. И у козы нет молока. И молоко налили в эту в соску. И козленку, он такой, боится, раз ему нажали, он такой. Он хочет молоко, хочет, а не знает, что делать. Он такой болтает, болтает башкой. И раз ему засунули клюю, и он и пошел. Поэтому человек пришел на киртан, раз, вышел, его назад. Опять вышел, опять назад. Ари, ари! Рибу! И все, начал кукарекать потихоньку. Все так развивается вкус потихоньку. Начинает как бы танцевать, петь. Ничего не понимаю, почему я повторяю. Хари Кришна, Хари Рама, я же русский человек. Как это я Харинама смотрел, Ними Прабу. И там они, ну, снимают, танцуют. И один пьяненький такой мужик стоит такой. А? Да? А, хорошо. Вот, и он такой, они танцуют вокруг этого пьяненького такая. И раз ему просад, он такой ест. И раз интервью у него. Вы, говорит, понимаете, что здесь происходит?
Он такой стоит, такой, улыбается, такой, ну, хорошо. Он говорит, я не понимаю, что здесь происходит. Но сам процесс мне нравится. Потому что он вечная душа. Поэтому надо просто продолжать. Надо приходить преданным, петь с ними, танцевать, доставлять себя. Я когда экспериментировал в молодости, я первый раз, когда покланял, я в храм зашел и экспериментировал все время. Я такой в храм зашел, ну, не хочется кланяться. Не, вот правда, не хочется. Я такой, кланься, скотина. Я такой, я покланялся, аж вспотел. Я думаю, а что такое мне, почему кланяться так не хочется? Прямо вспотел. Потом нормально. Зашел такой в храм, такой раз. Пошел такой, я покланялся, не покланялся. Уже на автомате. Вот. Поэтому надо просто кушать. Кушать прямо ням-ням-ням-ням-ням. Заставлять себя сначала, а потом присосешься и все. Надо распробовать святое имя. Оно сначала, Рупа Госвами говорит, оно сначала горький вкус имеет, но сладкое, а человек не чувствует сладости. Но если продолжать есть, то постепенно болезнь желтуха проходит, вот этого не чувствуя, что ты не чувствуешь святое имя, желтуха проходит, а чувство приходит, и ты начинаешь распробовал, ням-ням-ням-ням-ням-ням, и начинаешь все нравиться. Как с невнимательностью? Подскажите, пожалуйста. Вот. А невнимательность, это же есть две силы, которые привлекают душу. Есть сила, есть любовь. Надо чувствовать силу и чувствовать любовь, учиться в Кришне. История об этом. Слушать воспевание, слушать катху. Привлекать себя, потому что душа, она, не хочу слушать. А надо, наоборот, заставлять, приучать вот этой любви к силе. И потом раз, и приковывает душу. Любовь и сила. Две вещи Господа. Всегда любовь и сила приковывают. Человек влюбился, он не может оторваться, он вспоминает постоянно. Также Господу тоже, когда приковался, так раз, застыл, все. Не может оторваться. И сила Господа, вот эта величественность преданных, влияние. Надо соприкасаться больше. Когда с преданными соприкасаешься, то начинаешь чувствовать их влияние, силу. И тут сразу так примагничивает. Необычное чувство возникает в соприкосновении с вайшнавом. У меня постоянно Шрила Прабхупада. Я же с ним джапу читаю. Включаю Шрилу Прабхупаду. Мне один преданный сказал, ты, говорит, вот с Прабхупадой читаешь, а в момент смерти, если Прабхупады не будешь, как ты будешь повторять без него? Ты же к ним привык. Я так сильно расстроился, не спал, короче, всю ночь. Утром просыпаюсь, сел джапу читать, с Прабхупадой читаю, Хари Кришна, слушаю Прабхупаду. Как же я без Прабхупады, как я без Прабхупады. Потом вдруг обнаруживаю, что я не включил Прабхупаду. Реально. Вот как Прабхупада пришел, он. Я прям слышу голос его, читаю вот с ним, а я его не включил. Ну, забыл, не выспался. Да, ответ такой, что не волнуйся, все будет окей. Да. Спасибо огромное за лекцию, Адхартхам Прабху. Вам спасибо, что вы терпели. А скажите, пожалуйста, вот если ты чувствуешь, что, ну, иногда ум как бы, ну, грязным становится, сердце там, ну, всплывает что-то, как на это реагировать? Может, правильно? Ну, нормально, карма же есть, она пришла. Надо принимать. Все, что нам назначено природой, надо благодарно принимать. Иисус Христос взял свой крест, понес. Надо принять, а потом переваривать. Вот пришло, как бы не надо бояться ничего. Принял. Как бы. И дальше, вот как раскаиваться правильно. Надо один раз сказал, я плохой.
и 10 раз делать что-то хорошее. А не 10 раз говорить я плохой, и один раз хорошее делать. Блин, они вот так, они один раз сказал, да, я пришла мысль, ну да, я плохой. И дальше служить Кришне на полную катушку. И все. Не бояться этого в себе. Вот часто преданные боятся. Все пропало. Что пропало? Я грешник. Я самый падший. Как пропади один преданный. Потому что я самый падший. Почему ты сам? Я самый падший. Ты не самый падший. Ты просто падший и все, говорит. Иди займись что-то хорошее делай. Что-то себе все время, да, себе. Можно еще спрошу? А как вот полюбить Бога по-настоящему? А он сам. Он сам придет. Мы его не видим, не чувствуем. Он сам появляется. Сначала он появляется в виде поддержки. Человек чувствует, что он защищен. Сначала поддержку он чувствует. Благодарность от Бога, когда приходит, он тебе говорит, нормально все, не волнуйся, защищен. Потом дальше от него чувство какое-то приходит, это бхава. То есть чувство такое. И оно прямо ты чувствуешь его через чувство к нему. И оно примагничивает. Ты постоянно вспоминаешь, думаешь об этом чувстве вот здесь внутри. Оно примагничивает. Потом постепенно появляется чувство, что он что-то хочет от тебя. Появляется миссия. Человек узнает миссию свою в жизни. Господь дает миссию. Он на него рассчитывает, на человека. И человек уже живет этой миссией, он чувствует очень большую ценность своей жизни. И так далее, разгорается это все, огонь любви разгорается. Потом, как Наратам Дас Такур, он же от этого огня растворился в Ганге, когда уходил из тела. Растворился просто от вот этого огня любви к Господу. Поэтому постепенно... Хари Кришна, Вадаритхам Прабху, спасибо большое за ваше общение. Скажите, пожалуйста, как перестать контролировать все вокруг? Особенно это проявляется в семейной жизни. Хочется все контролировать, всех контролировать. Ну вот у меня жена постоянно меня контролирует. Нормально? Надо же кто-то, чтобы тебя контролировал. Жена меня контролирует постоянно. А? Ну, если бы мне позволили, я бы тоже, наверное, контролировал. Кто-то один контролирует, второй уже не может. Вот, ну, вы, вас в семье вы контролируете. Наверное, жена так смиренно, да? Кто жена где? Вы смиренно, да? Нет? Нет, вы тоже контролируете? Нет? Видите, если человек говорит, а ударит хама прабу, я не хочу больше уже контролировать, ну значит все нормально. Что тогда еще можно добавить? Все у вас идет хорошо. Есть природа просто. Вы за всем следите, внимательный человек по природе. Используйте в служении Кришне свою природу. Все контролируйте в храме. Станьте комендантом храма, все контролируйте здесь, что происходит. Все, используйте для служения Кришне природу свою. И преданные будут очень благодарны. Если у вас такая вот природа внимательности ко всему. Надо использовать, не надо себя подавлять, свою природу не надо подавлять. Нужно ее использовать в служении Кришне, найти применение какое-то. Да. Спасибо вам за лекцию. Так нектарно вы рассказываете, так весело так погружаете, и знания так в сердце заходит. Спасибо вам огромное. И можно я приглашу матушек на лекцию вашей супруги, матушки Джаянти, 2
мая будет лекция. Приходите, пожалуйста. Адрес я вам скажу. И, Чкалова 3. И целую неделю Машка Джаянти у нас была здесь, и мы готовили танец. Чапаева. Чапаева 3. Да, обратно не тот адрес сказали. Чапаева 3, да, у нас в афише неправильный адрес. Чапаева 3. И целую неделю мы танцевали. Танцевали для Господа. И 1 мая мы будем выступать. И мы приглашаем всех-всех. У нас будет Нарисим Харитрит. Переулок Северный, 15. Приходите, посмотрите на этот удивительный танец. Матушка Джаянти — это очень близкий моему сердцу человек. Мне очень хочется, чтобы каждая из вас с ней соприкоснулась и почувствовала эту любовь к Господу. И как она нам, как она раскрыла сердца Матыши, это вот просто придите, посмотрите. Мы теперь умеем смотреть для Господа глазками, мы умеем ручками танцевать для Господа, ножками, улыбаться для Господа. Вот, хочется, чтобы каждая матаджа умела танцевать, вышла из головы и научилась двигаться для Господа. Харе Кришна, спасибо. Мы пересеклись с женой здесь, в Минске. Ну, последний вопрос. Благодарю за лекцию. Ну, в век Кали не раз говорят, что важно общение. То есть без совместного воспевания святого имени невозможно практиковать. Но порой бывает, что Господь помещает преданного в такое положение, что он остается один фактически. Почему один? Голос Прабхупады включил, и все это не один. Ну, просто иногда, знаете, голос бывает... Прабхупады идет из духовного мира, прям из духовной реальности звук. Почему один? У нас есть уникальная вещь, это голос чистого преданного. Вот я никогда не один. Я дома пришел сразу, Прабхупаду включил и все. А если, к примеру, бывают ситуации, что ну, преданный, у него вера еще не такая сильная, и он держится за мою. Ну, как ему в тот момент, когда вот ну, нету преданных рядом. То есть он не понимает, что надо вот включить Шрилу Прабхупаду. Ну, я тогда ему говорю, что надо включить Шрилу Прабхупаду. Надо включить и мучиться. А потом ням-ням-ням-ням-ням-ням пойдет и все. Чистый преданный, он всепривлекающий. Попробуйте. Сначала горький вкус, потом сладкий. Нама. Преданных вообще в целом. Вайшнавов слушать песнопение, мелодии. На каждый вкус есть вайшнавские мелодии. На каждый вкус. Кушайте святое имя. Наполняйтесь этой чистотой. И все наладится в жизни. Не надо быть смелее просто. Смелее. Надо искать. В интернете много всяких мелодий красивых. Надо слушать, слушать, слушать. Я когда в 93-м году пришел к преданным, еще так вообще ну, мало все не было развито. Но мне попался вот этот альбом, когда преданный Джорджем Харрисом нам вот это спели, там Емуны, вот эти вот, ну, самые первые там записи вот эти вайшнавские, Бхагаван там и так далее. Ну, вот эти самые первые. Я слушал и слушал и слушал и слушал вообще просто. Я 24 часа прям постоянно слушал, слушал, слушал и слушал. Наполнялся, наполнялся вот этой мелодией преданной, их любовью. Постигать надо, постигать голос преданных, звук любви вайшнавов, постигать это надо в сердце, учиться. Заставить себя. Ум будет, а надо все, молочко, давай,
И все, пошел сосать. Что оно все привлекающий звук. Заставьте ум свой. А? Заставьте, он пойдет, все. А? Че я так сказал? Вы скучаете уже по преданным. Я так сказал, и вы преданный такой поударит хама. Без преданных теперь нам жить. Помните, как эта история? Шримати Радхарани у Кришны сидела на коленях. И шмели этот, Мадхусудан, таком черный, знаете, в Индии, такие большие черные шмели, красивые. Прям черный-черный, вообще не без пятнышка. И он такой... И она такая, Кришна, ты улетаешь. То есть она в разлуке уже. Как вас зовут? Так Виктор тоже. Он такой... Без преданных! Ага! Только с Прабхупадой! Нет! Все нормально, Виктор. Все. Только с преданными. Прямо здесь оставайтесь, спать, ложитесь спать. Ладно, Шримад Бхагаватам ки джай, Шрила Прабхупада ки джай. Вся слава всем собравшимся преданным. Вся слава всем собравшимся преданным. Вся слава всем собравшимся прийти. А кто первый раз вот в этот храм вот пришел? Кто вот никогда не были? Нет? Вот эта освященная гирлянда вам, подойдите сюда. Все, вот. Засушите себе. О!